Мы как будто оказались внутри идеальной картинки из соцсети. Переглядевшись, поняли, да нет, это реальная жизнь. Жизнь Нади, которая живет за городом в уютном доме, сама воспитывает 2 дочек, основала бизнес с нуля, помогает людям понять и упаковать себя. А еще Надя позвала нас в гости. Надя, привет! Привет всем! Привет, привет! Слушай, у тебя тут просто, честно говоря, чудесно. И вообще эти домики, они выглядят какими-то нездешними, как будто не из России. В моем детстве тоже были модные, признаюсь, кирпичные дома, но выглядели они вообще немножко иначе. Вот когда выбирали дом, сложно ли было найти подобный проект и важен вообще был фасад или нет? Это была целая история, на самом деле, потому что я была беременна, это был 17-й год, была беременна 2-м ребенком, и стало понятно, что нам тесно в квартире, нужно что-то выбирать, там, дом, не дом, таунхаус, не таунхаус, мы не понимали, в каком формате мы хотим жить. Потом мы съездили в Америку, в такое длительное путешествие, мы там пожили в таунах, и мы поняли, что вот мы так хотим, мы прямо хотим, как в Америке, вот этот формат одноэтажной Америки, где есть соседи, где вот эти заборы не 2-метровые, и вот этот красный, в духе старой Англии кирпич. И когда вернулись, у меня была вот эта картинка в голове, и для меня очень важно оказался экстерьер дома. А вот и причина пришла. А помнишь первые впечатления, когда приехала смотреть дом? Как вообще это было, как вы его нашли? Слушай, ну мы смотрели очень много вот на загород.ру, там вот этих загородных домов, мне все не нравилось, я прям очень расстраивалась, что мне ничего не подходит. Но у меня бывший муж тогда состоял в бизнес-клубе, и они там ставили себе определенные такие цели, которые нужно было вот достичь кровь из носа к определенной дате. Вижу цель, не вижу препятствий. Да. И в том числе у него стояла покупка недвижимости большей площади, там, по-моему, к январю, я не помню уже к какому времени, и приходилось принимать решение очень быстро. И так как долго ничего не могли найти, но у нас друзья жили в Артемягах, ему очень-очень там все нравился вот формат поселка, что все там очень дружные, что все так рядом, а мне очень нравилась там планировка. И я уже была даже согласна в Артемяге, хотя мне не очень нравились внешние домики по экстерьеру. Там был желтый кирпич, а я же в Америке хотела красный. И я сижу и смотрю, там была маленькая ссылочка на сайте в Артемяге парк, что у них строится новый поселок. Я захожу по этой ссылке, и там поселок моей мечты просто. То есть вообще все сошлось. Еще и ближе было к городу, это в Юках находилось, то есть в Артемяге чуть дальше от города, а здесь вообще там 5 или 7 километров, я уже плохо помню. До Када. Да, прям вот вообще все, как мы мечтали. И мы приехали, и как-то очень быстро приняли это решение. Но здесь еще входит, я так понимаю, в стоимость земля. Сколько здесь земли? Вот, ну, у нас на участке 4,5 сотки. А хватает вообще? Много времени, наверное, здесь тусуетесь постоянно? Вообще более чем хватает. Тем более такая роскошная еще терраса. А как насчет вот классического такого дачинга, там поле картошки там посадить, что-нибудь такое, ух? Ну, таких целей не было, и нам хотелось жить как будто бы в городской социальности. То есть нам не хотелось такое устраивать себе загородную жизнь тотальную в лесу. Нам хотелось городской социальности, чтобы дети общались друг с другом. У нас здесь дети просто, как мы говорим, у нас нету своих детей, у нас все дети общие. Где забежали, поели, там и хорошо. Вечером всех нашли, и отлично. Вот. Но я вижу посадки на самом деле. Что у нас тут растет? Сейчас здесь растет горох. На самом деле мы сажали огурцы когда-то, огурцы росли лучше, вот. Но горох тоже здорово растет. Урожай-то пойдем пробовать? Будем собирать? Да! Давай. Мы напросились на урожай, и сейчас пойдем его пробовать в дом. Но это, я так понимаю, не отдельный дом. Да, это дуплекс на 2 хозяев, у нас есть общая стена. Но все равно этого более чем достаточно. Здесь достаточно большая площадь, 158 метров. Роскошно, я считаю. Да, просто прямо солидно. Как отдельно стоящий дом. Причем сначала я немножко смущалась, что это дуплекс. Когда мы переехали, я поняла, что это очень круто, потому что все окна находятся с одной стороны, дети могут бегать только с одной стороны, всегда дети под присмотром. Нет такого, что мне приходится бегать между комнатами, смотреть, где там кто. Они всегда в одном локации, вот я их вижу. Рядом с мамой. Да, это очень оказалось удобным.
И какой вот, общий стиль, настроение интерьера, как бы ты его описала? Есть какое-то такое общее понятие? Слушай, наверное, такой минимализм и эко. И не знаю, все тут смешано. Вроде скандер, но не совсем скандер. Ну, он такой, про меня, в общем. И есть ощущение, что дом как-то тебе очень созвучен и с тобой сочетается. Это случайно так получилось или все-таки осознанное решение? Ну нет, конечно, во-первых, это все были мои идеи, и в какой-то момент этот дом стал частью моего личного бренда, потому что через год после того, как мы сюда заехали, мы с мужем развелись, и это был коронавирус. Развелись из-за коронавируса? Нет. Из-за ремонта, подожди. Ремонта и не из-за короны. Из-за чего же? Я считаю, больше нет причин других, поэтому... Вот, это мы опустим причины. Тем не менее, да, вот мы остались, я осталась с 2 детьми, я до этого все время сидела в декрете, то есть я такая 5 лет, думаю, ладно, я хочу быть блогером. Мне это очень нравилось, я думаю, я сейчас разберусь, как мне настроить рекламу и буду привлекать людей в свой блог. А чем привлекать? У меня был только дом. Я сделала такую рекламу, коронавирус, она очень круто выстрелила, она была с таким месседжем: вдохновляю переехать за город или вдохновляю оставаться дома. Там были красивые картинки дома, и на меня достаточно быстро подписалось достаточно большое количество подписчиков. И первое время я думала, что я буду блогером, потом я поняла, что на рекламе много денег не заработать. Да, друзья, не заработать. И я начала думать, как я вообще могу чем еще я могу быть полезна этому миру. И вообще я вспомнила, что, оказывается, я вообще-то не ноль, что я достаточно большой путь в своей жизни прошла от научного сотрудника до открытия своего маленького магазинчика. Потом я решила, что я хочу прочитать все книги по брендингу и по маркетингу. Прочитала книгу по архетипам, мне тогда попалась случайная книжка про архетипы в брендинге и в маркетинге. Прочитала, меня она дико увлекла, я поняла, как это здорово переложить не только на бренды мировые, но и на благосферу. Почему-то никто до этого этим не занимался. А что такое архетипы, если по-простому? Это типирование личности на основание их поведения и потребностей, мотивов поведения и потребностей. И в итоге, когда мы так людей типируем, хорошо не чипируем, что это дает? Мы понимаем, чего они хотят, исходя из их архетипа, а еще мы понимаем, что мы можем дать другим людям, исходя из нашего архетипа. То есть мне казалось, что зарабатывать большие деньги могут такие герои, которые там, как в этом Уолл-стрит, да, такие волки, которые там продажники вперед, мы сейчас все всем продадим, которые там трейдингом на фондовом рынке занимаются и так далее. У меня было такое убеждение. Потом я поняла, что заработать большие деньги можно только действуя из своей суперсилы. И вообще вся эта тема архетипов была про познание своей суперсилы. Я для себя ее открыла, я через это начала делать свои продажи. Увидели другие люди, как это круто работает, и пришли ко мне этому учиться. А с каких цифр и до каких ты дошла? То есть начала, я так понимаю, ты с нуля вообще? Вообще это вот удивительно. То есть да, вот у меня был 0, развод, и за полгода я вышла там в запуске на 1,7 миллиона. Так, то есть я за полгода заработала свой первый миллион. Друзья, можно я сейчас аплодирую? Вот это аплодирую стоя, вот давайте, это успешный успех, но на самом деле настоящий, нет, потрясающая история. Окей. Архетипы, этому надо как-то прямо учиться, я так понимаю, изучать, и насколько быстро человек, который владеет этой информацией, может считать архетип другого. Ну вот, например, мой архетип ты можешь прям считать сразу, или тебе нужно для этого какие-то исследования, какое-то время? Ну, мы с тобой уже пообщались 15 минут как минимум, и да, я уже могу про тебя сказать, что ты, например, в архетипе любовника просто по твоему стилю одежды, потому какие ты бренды выбираешь, потому как ты выглядишь, потому как ты двигаешься. Как мы можем эту информацию использовать? Вообще все можем человеку сказать. Начиная от того, какой ему партнер по браку подойдет вообще по жизни, заканчивая тем, почему он выбирает те или иные продукты, тот или иной способ отдыха, и, соответственно, можем ему что-то продать определенным способом. Ну давай про любовника. Что мы можем мне продать и какого партнера я выбираю? Сейчас мы раскроем вам все тайны.
Ну смотри, любовники, они либо сходятся с любовниками на общих ценностях красоты и эстетики, либо они выбирают для себя правителей, мужчин. Если мы говорим про девушку-любовника, то они очень часто сходятся с мужчинами-правителями, для которого статус престиж очень важен. Для него нужна девушка рядом, которая будет подсвечивать его этот статус престиж. Ну а для нее нужен фактор безопасности. Соответственно, она выбирает мужчину либо правителя, либо хранителя, который будет обеспечивать ей вот эту вот стабильность в виде безопасности. Теперь вы знаете, друзья, обо мне все и даже больше. Вот, да. Мы писали, на самом деле, так исследования далеко зашли, мы работали с разными экспертами в разных направлениях, у нас написано и статьи по тому, как типировать людей в Тиндере по фотографии, и по описанию. В общем, архетипы — это очень интересная такая широкая тема, она и на теме... То есть вообще было так, люди приходили на курс с личными брендами разбираться, а в конце уходили, мы все поняли про наш брак, мы все поняли, почему мой муж так вот ведет себя именно вот так, а не так, например. Мы наконец поняли, почему мы ругаемся и как нам этого не делать. Это было так удивительно для меня, потому что я там не эксперт в отношениях, как вы понимаете. Друзья, мы остаемся у Нади еще на пару часов, как говорится, чтобы провести время с пользой. Дизайн интерьера, он тоже соответствует архетипам? Да. То, что нам нравится, отражается и в нашем стиле одежды, и в нашем интерьере, который мы выбираем. Но вот еще интересно, что когда разным экспертам идут делать фотосессии, очень часто люди даже не видят этих логических ошибок. То есть идут девушка, которая там суперэксперт-миллионер, она в архетипе правителя, например, у нее шикарный дорогой костюм, и ее ведут в Сканди интерьер фотографироваться, что, естественно, не бьется. Ее бы в какой-нибудь лобби дорогого ресторана, отеля бы отвезти, там бы был правительственный интерьер, соответствовал бы ее архетипу, и все бы сходилось. И вот я когда начала замечать такие логические ошибки через фотографии при продающим визуале разных экспертов, я начала про это рассказывать, и ко мне пришли учиться, потому что стали это видеть, стали это замечать. Соответственно, вот у меня такой больше Сканди интерьер, я в архетипе простодушная. Это такой идеалист, оптимист, человек, который верит в лучшее всегда, какие бы у него жизненные ситуации ни происходили. Сканди интерьер, естественно, да, Дания, Швеция, Скандинавы, про хюги, про счастье, они... Ценность счастья в мелочах жизни, у них все максимально просто, нет каких-то там дорогих золоченых деталей или сложных каких-то аксессуаров, но для них важны там какие-то детали типа камина, свечей, белых стен, потому что белый — это про очищение, про обновление, и вообще белый скандинавский цвет, он оттуда. Ну, наличие ярких деталей — это возврат к детским таким радостям и ценностям простоты жизни, там бег по лужам, пикники. Хотим на нем зимний. Да успеешь, Витя, слушай. Жениться. Не так легко. Ума не надо. Откуда мята? Местная? Да, это соседка Лена, мой прекрасный косметолог, дала мне с собой пачечку. Так что все тут выращивают. Плюсы загородной жизни. Да. Но на самом деле, кроме плюсов, мне кажется, есть, конечно, сложности. Тем более ты одна, с 2 детьми. Как ты справляешься? Слушай, это вообще была такая история, что дом меня проверял. Как только мы развелись, и я осталась одна, у меня здесь взорвался бойлер, у меня потекла крыша, было все. И даже больше. Если бы не управляющая компания, вообще, если бы не формат вот такого поселка, в котором все друг другу помогают, я бы, наверное, не справилась, потому что, с крышей мне помогали просто соседи. Я написала в WhatsApp, что ребята, у меня течет крыша, и представьте, у меня садится телефон, и я думаю, сейчас все мужчины прибегут ко мне, и я открываю дверь, а там очередь из мужчин мне помогать. А ты в образе Моники Белуччи такая, да, стоишь на загородном участке? У меня не было возможности ответить, что уже кто-то пришел на помощь, и поэтому все продолжали бежать. Слушай, это хороший план, я считаю, это отличный план. Вот, а по поводу, потом началась зима, там, что-то, я уже не помню последовательные события, что я пыталась там сама чистить снег, пыталась сама косить газон, потом я поняла, что я все-таки девочка, и я позвонила в управляющую компанию, говорю, вообще можно это делегировать как-то, и вообще мне сказали, не вопрос. У меня, в общем, по утрам ко мне приходил дворник зимой чистить снег, а летом у меня дворник косит газон, и
вообще такая вот забота со стороны управляющей компании, что я вообще не чувствую, что мне здесь не хватает какой-то мужской помощи и поддержки. Вся мужская сила делегирована туда. Слушай, ну это удобно, можно изображать из себя отчаянную домохозяйку, ходить в красивых нарядах, да. Так, ну а ремонт, я так понимаю, что начинали вы его все-таки вместе с Ну, мы его мужем. доделали даже вместе, да. Ну вот, может, мебель там какую-то я уже сама докупала. А дизайн-проект кого-то нанимала или вы тоже все сама на хрупкий Все женский? сама, все сама. Ну, надо здесь тоже сделать такую ремарочку, что мне было просто жалко дизайнера. Он бы был просто моим ручным помощником. Мне очень хотелось реализации за счет этого дома. Мне очень сильно хотелось, я же сидела в декрете, мне хотелось вот эту энергию куда-то выплеснуть. И я смотрела бесконечно этот Pinterest, эти журналы дизайнерские. Мне очень хотелось прямо тоже вот свое видение как-то реализовать. И поэтому я все делала сама, конечно, ценой своих бессонных ночей. Ну, то есть, я так понимаю, ты все вот эти схемы как-то сама рисовала, то есть разводки, вот эти все электрики. Вот это было самое сложное, потому что я не планировала этим заниматься. Я такая электрику говорю, давайте я просто пойду крестики поставлю, где чего нужно сделать. Он говорит, да вы что, издеваетесь, 158 метров, какие крестики? Крестики, потом кто-нибудь замазал крестики, упс, минус розетка. И я такая, блин, и я что-то за ночь освоила какую-то дизайнерскую элементарную программу. Ну, надо сказать, что у меня был институт за плечами, он хоть и химфарм институт, но там было с производственными строительными чертежами часть истории. И я любила это делать, и пришлось вспомнить прошлое. И я за ночь прям разобралась в программе, сделала эти все розетки ему как надо было, и была очень довольна собой, что я такая... А с утра к детям, да? С утра к детям. Дети были какие-то совсем маленькие, да, еще? Получается, вот купили, я еще вообще была беременная, да, начали ремонт, дочке было 6 месяцев, а закончили годик ей было, вот так. То есть вот с 6 месяцев до года, я еще помню, что ее нельзя было отпустить ползать, но она ползала как бы. Я приезжала на стройку, здесь же стройка, естественно, и она все время у меня на ручках. Я помню, у меня отваливались эти руки, потому что отпустить ребенка я не могла, негде было ползать, а держать уже было тяжело. Но мы справились. Ну тут хочется что-то, знаешь, из классиков, что есть женщины в русских селениях. Вот тут хочется этим зафиналить. Так, ну что, мята наша, мне кажется, уже заварилась, да? Пойдемте чай пить. Так. Прям возьмем. Нет, все-таки есть женщины в русских селениях. Ничего не дает поучаствовать. Так, ну и сколько тогда, получается, вообще длился ремонт? Что было как раз самое сложное? У нас 6 месяцев занял ремонт, то, что нам надо... Это очень быстро. Нам надо было очень быстро въезжать, мы жили на съемном жилье. Сколько денег? Самый животрепещущий. Я сейчас очень уже плохо помню, но около 4 миллионов это было. Вот. Ну там техника, вот это все. Слушай, на 160 метров, мне кажется, это как-то по-божески. Я очень, здесь, видите, здесь нет как такового дизайна, здесь простые белые стены, простой деревянный пол. То есть с точки зрения отделки здесь, казалось бы, все элементарно и просто, но у нас есть дорогие детали. Например, у нас дорогая ванна в ванной, у нас дорогая раковина особая. Я там Это спойлер. Да. Я именно вот такую раковину хотела, у нас дорогая сантехника. Ну, А винный шкаф дорогой, вот я сижу напротив него, и он меня как-то... По тем годам это стоило 80 тысяч, вот я сейчас помню. Слушайте, ну, недешево быть пьющим человеком, я вам скажу. Мы сейчас сидим в довольно необычной кухне-гостиной. Она такой изначально и была по планировке, то есть, например, вот эта стена, она так и задумывалась в доме? Это была балка, которую нельзя было убрать, То есть и она была меньшего размера. И так как пришла в голову эта барная стойка, мы ее немножечко увеличили. И за счет этого за нее спрятался диван, тоже очень удачно получилось, что ты как будто не сидишь на проходе. Очень необычная на самом деле планировка, и классно вот так вот обыграть несущие конструкции. Здесь тоже очень удобно, что зона готовки отделена от зоны отдыха, от гостиной, и ты можешь здесь даже ничего не убрать, там после готовки бросить и пойти полежать на диване, посидеть рядом с камином. И фактически здесь получается целых 3 зоны. У нас получается здесь зона кухни, такая бытовая зона. У нас здесь получается такая зона гостиной.
и еще одна зона получается, которая зона фактически столовой. И даже я уже вижу там зону кабинета. В общем, практически 4 помещения в одном. Какие еще есть фишки именно загородного дома? Наличие леса рядом. Возможность камин сделать, потому что, конечно, в квартире редко у кого можно встретить камин. Можем, кстати, зажечь его сейчас. Встретить-то камин можно, только вопрос, можно ли его зажечь и какие будут последствия. Так, а камин-то вообще часто зажигается или он так, для красоты? Он для антуража, скажу по-честному, он не для того, чтобы отапливался этот дом. Но зажигается он достаточно часто, особенно зимой, когда приходят друзья, посидеть под гитару, попеть песни, поговорить. Так что Захотелось приехать, Надя, к тебе зимой. приезжайте, ребята. Мы видим прекрасную Надю на фоне прекрасной белой кухни и видим, что кухня решена довольно традиционно, в белом цвете, как раз-таки беспроигрышный вариант. Буквально недавно мы вам об этом рассказывали в нашем предыдущем ролике. А сейчас будет минутка истории. Я буквально недавно узнала, что прообраз всех современных кухонь появился в 1926 году. Первая в истории кухни, сделанная именно как гарнитур, называлась кухня франкфуртская. Автором первого типового проекта встроенной кухни была австрийский архитектор, который заметил, как много времени может терять хозяйка, если на кухне нет порядка. Тогда она спроектировала кухню, которая занимает всего 6,5 квадратных метров. Почему франкфуртская? Все просто. Она была в обязательном порядке установлена в 10 тысячах квартир Франкфурта и стала самым важным и любимым местом в доме. Конечно, франкфуртская кухня выглядела несколько скромнее, чем современные варианты. Например, вот таких роскошеств, я по-другому назвать это не могу, как, например, окно над мойкой, естественно, не было. Здесь все интересно продумано, необычно, функционально. Все так и задумывалось, вот она должна была быть такой белой, такой формы, как это было? Нет, я не хотела белую кухню, потому что все предыдущие кухни у меня были белыми. Я очень хотела деревянную кухню, такой шпон. Сейчас модно. Да. Но под этот шпон нужен белый кафельный пол, светлый какой-то. А так как здесь пол хотела сделать единым, пространство вообще, чтобы соединяло кухню, гостиную, столовую, прихожую, то стало понятно, что дерево на дереве это просто будет ужасно. Белое с деревом это классика, и она осталась белой. Но зато я смотрю, что ты отыгралась на самом деле на стульях, потому что стулья, чтобы вы понимали, разные. Это тоже европейская такая пинтерестная история. Ну, и отчасти она была случайна, потому что было 2 черных стула, и мы докупили 2 других. И мне здесь вообще хотелось, конечно, еще больше разнообразить, но вот остановились вот на этом. Так, ну и рядом я знаю, что есть какая-то интересная история с диваном. Да. Он сейчас идеально вписывается, как будто здесь всегда и был, но так, я так понимаю, было не всегда. Диван я не могла очень долго выбрать. Здесь стояли террасные лавки. Бедные гости сидели на скамейках. Говорят, Стив Джобс тоже долгое время не мог выбрать диван. Я отсылаю так своей гениальности. Ты сначала узнала про Стива Джобса и диван? Да, сначала. Мне кажется, это... Я подумала, ну, значит, и не страшно, значит, со мной все так. Очень хотелось удобный диван. Диваны, которые продаются в России, в основном они раскладывающиеся. Раскладывающиеся диваны достаточно высокие, они не глубокие. Ну, родственники приедут, куда их класть, конечно. Это логично. Да, мы здесь договорились, что мы будем свое удобство, а не удобство родственников блюсти, потому что для родственников у нас есть кабинет еще, если что, и там есть раскладной диван. В общем, этот диван я заказывала. Это главный герой всех европейских пинтерестов. Надо рассказать про это. Так, я забыла, я считаю, мы должны на него сесть. Да, садитесь. Это эксперимент. Удобно ли? Ой, вот я такое, кстати, обожаю. Мягчайший. Ой. Ну все, я теперь не встану. Это правда. Я смотрела же очень много на Pinterest пабликов, и я читала много европейских дизайнеров, переводила их статьи прямо, и
практически в каждом втором был этот диван. Я думаю, ну что такое, надо просто съездить уже посмотреть на этот диван. Это икеевский диван, но в российской Икее он не продавался, потому что у нас не востребованы нераскладные диваны, да, софа у нас не востребованы. И мы ездили в финскую Икею, мы на нем сидели. Оказалось, что он определенной высоты сиденья, она очень эргономичная, и он глубже, чем обычный диван, да. Да, он глубже. Он глубже, чем обычный диван, за счет этого на нем очень удобно сидеть. И есть даже целые шведские компании, которые специализируются просто на отшивке чехлов именно для этого дивана. Представляете, построить компанию на отшивке чехлов для одного... Нет, я считаю, что это гениально. Мне кажется, это прям просто гениально. Вот, так мы его сюда доставили через посредников из Финляндии. Ну что ж, друзья, так как с дивана я встать не хочу больше, потому что он слишком удобный, то мы идем дальше. Все, как мне кажется, такое идеально воздушное, белое, дерево, такие дышащие материалы. Не хотелось ли добавить, знаешь, какое-то вкрапление цвета, ну, чтобы как-то разбавить вот эту такую стерильность даже в чем-то? Периодически мне очень хочется. Вот, потом я еду в какой-нибудь отель, в какое-нибудь путешествие, живу там вот в этих ярких интерьерах, и я понимаю, что хорошо просыпаться в белых стенах, мысли чистые. Поэтому я очень люблю белый цвет, ничего с собой поделать не могу. Так, ну сейчас посмотрим, соблюден ли белый цвет и в остальных помещениях. Может, я мужа нового найду через ваш блог, если какая-то судьба такая. Всяком бывает. Я думаю, да. Почему нет? Да. Муж, найдись. Итак, налево пойдешь, мужа найдешь, направо пойдешь, мужа найдешь. Что у нас справа, Надя? У нас как раз там спальня. Пока без мужа. Совпадение, не думаю. Ну, здесь, честно говоря, моя мечта, потому что мне так нравятся вот эти вот скошенные потолки. И здесь, обратите внимание, очень интересная получается конструкция и линии. Такие ломаные линии, которые создают отдельный узор на потолке. При этом уже не требуется какого-то обилия деталей, но они здесь, тем не менее, есть. Давай, расскажи про самые свои какие-то любимые здесь фишечки. Ну, спальня у меня вообще какой-то тотальный минимализм. Но из фишечек здесь есть такая вечерняя ночная лампа. Она такая с приглушенным светом желтого цвета. Я еще очень сильно люблю льняные шторы. Я очень долго их искала, чтобы это был очень тонкий лен и именно натуральный, потому что есть практически все салоны шторные продают такой тонкости полиэстер под лен, а я хотела именно натуральный материал, просто фанат дерева и натуральных материалов, поэтому их я искала очень долго, такого бирюзового пепельного цвета. И при этом мы видим, что сквозь прекрасные льняные шторы, конечно же, в принципе, видно соседей, окна напротив имеются. Что за люди вообще здесь живут? Я, конечно, понимаю, что дальше с ними жить, но тем не менее. Как в американском кино. Привет, да? Привет, сосед, да. Но в этом есть плюсы огромные, да, кого-то это останавливает покупкой. Для меня это огромный плюс, такая близость. Мы все очень общаемся, мы дружим. У нас здесь как уголок социализма в хорошем смысле слова. Мы там все по пятницам особенно собираемся у кого-то на участке, можем смотреть кино под открытым небом, можем петь песни под гитару, под гриль. Ну, в общем, обожаю нашу тусовку. Люди все очень интересные, творцы такие, дизайнеры, архитекторы, врачи, педагоги, фотографы. В общем, все предприниматели, все так или иначе работают либо на себя, либо у кого-то какие-то компании, свои магазины. И интересно общаться, и дети у нас у всех практически одного возраста. Я часто люблю говорить, что у нас нет личных детей, у нас все дети общие. Прекрасно. Да. Всегда кто-нибудь накормит, напоит, вдруг чего забыл покормить своих детей, сосед не забудет. Главное их вечером ко сну собрать. Сейчас мы скроемся с Надей в волшебную комнату.
И здесь, как мне кажется, тоже продолжение минимализма. Открытые полки. Казалось бы, любая хозяйка скажет, что нет ничего хуже открытых полок. Это же надо постоянно порядок придерживать. Ну, это гардеробная. Мне хотелось, чтобы все всегда было видно, какая у меня есть вещь, чтобы я могла быстро ориентироваться. И здесь не было, кстати, окна по проекту, мы его сделали, потому что в гардеробной естественный свет — это очень классно. Да. И необычное решение, что мы поставили стиральную сушильную машинку прямо в гардеробной. Это это максимально необычное решение. А я очень переживала, что там все говорят, нужно в ванной комнате ставить, вдруг что потечет или еще что-то. Не знаю, ничего не потекло, слава богу. Я очень рада, потому что очень быстро все засунул, посушил, вытащил, развесил. Домработница здесь хозяйничает, мы ее не видим, не слышим. В общем, все прекрасно. Но я смотрю, еще идеально все сложено. То есть тебе, видимо, нравится, да, вот этим всем заниматься? Да, я когда была в декрете, даже думала, может быть, там пойти на организатора пространства поучиться или что-нибудь такое. Так что я фанат, да, все складывать по полочкам. Но теперь я складываю по полочкам в головах людей. Немножечко. Это еще лучше, это high level. Сместила. Да, причем мы видим, что на самом деле само помещение, оно небольшое, но действительно решено очень функционально, и в принципе все поместилось. И вообще совет, знаете, ребята, не захламляйте квартиры, тогда вам хватит даже и небольшой гардеробной. Итак, но мы направляемся в ванную. То есть сейчас как бы у нас максимальный бардак считается. Но ничего, мы сейчас выкрутимся. Я подозреваю, что это самая популярная часть в доме. Это была такая инстаграмная запрещенная организация и так далее. Это была какой-то мечтой, какой-то фишечкой. Вот прям хотела сделать такую отдельно стоящую ванную. Нет, это не было опять мечтой, это получилось случайно. Так как здесь нету стены, то как бы пришлось выбрать только такой вариант, не поставить здесь стандартную ванну. Ну и как бы мы ее взяли, я поняла, что это просто красивый, интерьерный дизайн, декор такой, акцент интерьерный в этом помещении. Я не особо люблю мыться в ванной, поэтому я там за пару-тройку раз в ней помылась, устроила в ней фотосессию, но в основном ей пользуются дети. У меня, кстати, была идея фикс, что я сделаю душ-ванну, дети будут мыться в ванной, я буду параллельно с ними мыться в душе. Это же, знаете, такая любимая идея мамы, что типа вот, но я ни разу так не сделала. Ожидание реальность. Ожидание реальность, потому что я думаю, нет, я буду мыться без детей. Поэтому, здесь такой тропический душ. В общем, здесь, конечно, любимое мое место, потому что здесь свет. Окно, да. В ванной. Окно было, кстати, по дизайну застройщика маленьким, но мы сразу с ними договорились, что они нам расширят окно, они нам пошли навстречу, сделали под нас вот такое удлиненное окно и потрясающее. Полочка. Так что это очень, такое классное решение. Как-то так свет, что чуть-чуть повернешь, соседям ты не виден, а свет все равно, естественно, есть. Так что жалюзи для ванной комнаты просто супер крутое решение. Мне кажется, тут вообще все выглядит максимально круто, даже не знаю, на что еще обратить внимание. Издалека, когда мы заходили, мне показалось, что это покраска. Вблизи я увидела, что это просто белая плитка, которая сделана с минимальными стыками. Мне очень хотелось сделать акцент на красивой сантехнике, поэтому не хотелось сделать просто белые стены, но меня отговорили все от штукатурки, все сантехники, работники. И тогда я обратила внимание, что в европейских пинтерестных пабликах там тоже не штукатурка, а там просто крупная белая плитка. Я искала плитку белую крупного формата. И вот получился такой эффект, как будто покрашена, а она еще матовая, вот она такая матовая, как стена. Получается такой эффект, как будто бы покрашен, но на самом деле это плитка просто белая матовая. Вообще потрясающее решение, потому что действительно покраска в ванной вроде как сейчас в моде, но при этом все время есть как раз-таки вопросы по поводу того, насколько это практичная история. И вот это, мне кажется, такой отличный компромиссный вариант, потому что да, действительно, мы сохраняем дизайн и при этом не теряем в качестве. Я еще хотела рассказать про вот этот излив, кран, да, потому что он нестандартной формы, он широкий такой. В спа-салонах очень часто делают так, что...
Немножко освежились, продолжаем. Нужно переключить. В общем, что течет как бы вода самотеком таким. То есть она не вырывается, знаешь, из крана, изнасилованная такая, а она течет шире, в общем, кран шире, чем движение воды. Причем это очень часто используют в спа-салонах, когда вода самотеком как бы структурируется еще в моменте. Поэтому И выглядит красиво. тут тоже хотела сделать именно такой спа-эффект. Я очень долго искала этот кран, заказывала там через каких-то московских поставщиков, это итальянский кран. Еще с вот этой раковиной была история тоже, она стоила примерно в 5 раз дороже стандартной раковины. Не сомневаюсь. Вот. И мой бывший муж долго не понимал, что в ней такого особенного, но у нее очень тонкий край керамический. За счет этого она такая, и она коньячной формы, это серия коньяк, и я когда умываюсь в ней, у меня такое чувство, что я прямо омываю лицо чем-то таким очень благородным по типу коньяка. Ну и зеркало, слушай, еще одно нестандартное решение, на которое я хочу прямо обратить максимальное внимание, зеркало, которое стоит здесь как будто бы случайно. Как будто... Изначально это было случайно, но потом я примеряла много раз и пыталась повесить, но тогда детям было бы себя не видно, и... Короче, здесь как-то оно не смотрелось. В общем, в углу оно смотрится идеально. Плюс, когда ты можешь в душе, ты себя видишь, и это прокачивает твое принятие себя, самооценку. Самооценка стремится ввысь. В общем, это зеркало, да, моя любимая часть тоже дома. Причем, если бы оно висело, обратите внимание, здесь бы на стене, то есть это была бы такая классическая история, раковина, кран, зеркало. И здесь вот это сразу вот такие... Казалось бы, незначительные решения, детали, они как раз и создают ощущение дизайнерского ремонта. Очень круто выглядит, мне очень нравится. Ну, вот елочкой положить подобие кабанчика. Да, то есть акцентная стена. То есть, в принципе, получилось, что у нас здесь такой сплошной акцент. Здесь у нас тоже акцент. Ну, и мы направляемся, показав вам все акценты, в самую веселую комнату этого дома. Какую, догадайтесь сами. Мне нравится жить в этом доме. И пока меня нет, приходят мои мальчики, прилезают через забор и кидают записку. Какую записку? Бай-бай. Конец! Она плохо ходит на его покупку. И есть ощущение, что в детской нас уже кто-то поджидает. Она здесь и была такая просторная? Ох, да, детская не была такой просторной. Здесь по проекту было 2 детские комнаты. Здесь предполагалось проход во вторую детскую комнату, и вот так по центру было, значит, разделение такое. Но мы расширили ванну, убрали проход, сделали общую детскую комнату, потому что девчонки маленькие, они обе девочки. Я подумала, что они все равно будут играть вместе в одной комнате, зачем нам это разделять? И за счет того, что мы соединили, у нас появилось пространство, чтобы сделать шведскую стенку и сделать бассейн с шариками. Я смотрю, пользуется популярностью. Вообще, прям. да, это было самое лучшее вложение в детскую игрушку. Это шведская стенка. Но дети как-то здесь еще могут же ходить в детский сад. Да, мои дети ходят в детский сад, в частный. Есть и государственные детские сады, у соседей там ходят в государственные детские сады. А еще кое-кто нам рассказал, что он тут балерина. А кто у нас тут балерина? Балерина как будто бы не в форме. Так, девчонки, как вам детская комната? Рассказывать будете? Да. Ну давайте. Что у вас здесь самое любимое? Чем вы здесь любите заниматься? Игрушки раскидывать. Класс, а потом их мама убирает, да? Танцевать будете? Ну что, мы осмотрели все Надины владения. Сколько же стоила вся эта красота? Ну, важный все-таки вопрос. На самом деле все думают, что это какие-то нереальные деньги, но мы продали двушку в спальном районе, и мы купили этот дом. Ну, мне кажется, хорошая такая получилась сделка. Да. А много ли вообще еще было вариантов, ну, вот для сравнения? То есть какие вообще еще были варианты, они были? Вот я вначале говорила, что вообще не было. Вот, чтобы прям такой
То есть нам еще там длительно был поселок, который нам нравился, ну, мне нравился по дизайну, но там был трэш какой-то с управляющей компанией, там было ничего непонятно вообще, достроить, не достроить. Но здесь есть нюанс с документами, то есть это долевая собственность. Слушай, да, но так как доли выделены, мы ни разу не столкнулись с какими-то проблемами, ни там с оформлением прописки никаких проблем нет. Я не знаю даже, с чем может быть проблема вот в этом. То есть у нас там была история с тем, что у нас был долг, и у нашей там половинки и у соседей. Мы в разные моменты гасили долги за наши домики, и тем не менее у нас снимали обременение, например, с нашей половины, не снимали с их половины, и это нормально. Ну и, конечно, особый кайф, что можно вечером прийти, подышать свежим воздухом. Мы уже надышали свежим воздухом, вдохновились загородной жизнью. Делитесь, пожалуйста, тоже вашими впечатлениями. Обязательно поддерживайте нас и, конечно же, Надю. Ну и до скорых встреч на улицах города на Неве. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки вверх.